А вы знали, Китай представил новый поезд, который способен двигаться со скоростью 600 километров в час. Это самостоятельная китайская разработка с использованием технологий магнитной подвески, которые позволяют поезду развивать такую скорость. Поезд как будто бы парит над путями, без контакта с рельсами. На таком поезде из Лондона в Париж можно было бы доехать за 34 минуты. Для сравнения, сейчас такая поездка длится 2 часа и 16 минут на поездах Евростар.